Около 2,5 миллионов, по данным Минкульта Ингушетии, таково число посещений культурно-массовых мероприятий в республике. Залина Лянова рассказала, что за год в регионе провели свыше 10 крупных культурно-массовых мероприятий. Региональный конкурс юных концертмейстеров с Фортнанда 25 мая, зал Тюза. Второй и третий международный многожанровый фестиваль-конкурс искусств «Золотой орел». Торжественное мероприятие, посвященное Общероссийскому дню библиотек и 30-летию создания Национальной библиотеки имени Индеева. Отметились своей работой и театры республики, на сценах которых состоялись премьеры 5 спектаклей. Зрители впервые увидели такие постановки, как семейные сцены по пьесе Красногорова, доходное место Островского, проделки двух кузнецов Горчханова, скупой рыцарь Пушкина и сон или картинка в цветах Базоркина. А в рамках международного и межрегионального взаимодействия состоялись гастроли наших артистов. Гастроли Ингушского государственного театра юного зрителя в городе Смоленск и ответные гастроли Смоленского театра кукол в Республике Ингушетия. Участие во Всероссийском фестивале народного творчества «Салют Победы», посвященный 80-летию Победы в Великой Отечественной войне в городе Волгограде. Кроме проведения развлекательных мероприятий, в республике активно ведется строительство новых объектов культуры, а также проводят капремонт действующих. Завершена реализация следующих мероприятий, в том числе техническое оснащение мемориального комплекса жертвам репрессий на сумму 1 миллион 690 тысяч рублей. Приобретено музейное оборудование и технические средства для экспозиционно-выставочной деятельности, уставной деятельности и обеспечения сохранности и хранения музейных предметов. Строительство Дома культуры в сельском поселении Датых. Строительство Дома культуры в сельском поселении Герби-Кюрт. Капитальный ремонт Дома культуры в сельском поселении Инарки на сумму 10 миллионов рублей. Капитальный ремонт здания Государственного музея изобразительных искусств в городе Карабулак на сумму 22 миллиона рублей. Начато строительство Дома культуры в сельском поселении Джейрах. На заседании депутатов парламента также определились с датой голосования по избранию главы республики. Народными избранниками единогласно выбрано 8 сентября. Коллеги, проект постановления у вас имеется в рабочих станциях. Как я озвучил, у нас содержится 3 пункта. Первый пункт – это определение даты. Второй пункт – это необходимость размещения данного постановления в средствах массовой информации. И третий пункт, что данное постановление вступает в силу со дня его принятия. Если нет вопросов, ставлю на голосование. Кто за то, чтобы утвердить данное постановление? Кто за? Барков. В парламенте также состоялась небольшая презентация книги Магомеда Султыгова «Служение Отечеству». Генерал-лейтенант в отставке в своей работе рассказывает о жизненном и боевом пути, а также об эпизодах из новейшей истории республики, очевидцем и участником которых ему довелось стать. Муслим Ганиев, Султан Магушков, Магаз 24.